Всем привет! Сегодня я расскажу, как разжигать костер на рыбалке или в походе в лесу, как я, например, на месте стоянки. Что для этого нужно? Для этого нужно выбрать подходящее место, там, где много сухих веток, деревьев валяется, чтобы вам не пришлось ходить очень далеко за дровами. После этого подготовить материал для розжига. Вот я подготовил. Можно использовать для розжига сухую листву, бумагу, которую вы с собой принесли, или, как я, буду использовать кору березы. Кору березы, если вы идете в лесу, можно заранее собрать с деревьев, потому что на месте стоянки, когда вы можете прийти, ее там может не оказаться. Вот. Что делаем? Ложим бересту. Потом ломаем ветки мелкие. Подкидываем по мере разгорания еще веточек. Я костер разжигаю в форме в виде шалаша, то есть пламя поднимается вверх. Все, наш костер разведен.